Друзья, всем привет! С вами Виктор. Очередной наш новый объект от Никиты, нашего риэлтора. Ссылочка будет внизу. Кстати, кому нужно приобрести квартиру или продать, по ссылке переходите на его канал. Он проконсультирует, грамотный специалист. Он нам передал этого клиента, и мы для него будем делать ремонт. Это жилой комплекс Рио де Мамайка 2, площадь квартиры 27 метров. Давайте идем смотреть. Да, кстати, он же оператор сегодня. Да, Никита сегодня оператор. Обычно Инна снимает, сегодня Никита снимает. Вот у нас санузел, который выгорожен. Так, давай. Так, у нас материал доносит. Санузел уже у нас выгорожен. Здесь в санузле у нас ванна полноценная, становится здесь раковина, унитаз в этой части. Здесь стиральная машина будет. Эти перегородки возвел застройщик, остальные там полностью будем делать. Далее вот здесь возводится перегородка, у нас это гардеробная будет выгорожена. К этой стене у нас будет примыкать кровать, там изголовье кровати, то есть вот так она будет располагаться. Здесь возведем небольшой простенок, на него повесим телевизор со стороны кровати, чтобы можно было смотреть. А в этой части, получается, у нас за стеной будет небольшой косметический там стол для девочки, заказчика нашего. Привет, кстати. Вот здесь мы подняли простенку от шахты коммуникации. Вот этой шахты вот до этих пор сейсмического ригеля у нас полноценная кухня будет. И здесь небольшое пространство останется вот с таким витражным окном здесь. Так что планировку я к видео приложу, смотрите. Так что подписывайтесь, кто еще не подписался, обязательно на наши социальные сети. Также подписывайтесь, ссылки будут внизу на все соцсети. Наблюдайте за ходом наших работ, всех наших объектов. Будем стараться выкладывать более информативные, интересные видео. Так что всем спасибо, всего доброго, до свидания.